Итак, что дает в нашей краине УБД? Участник боевых действий, ветеран, как пишут, войны, все по богатым. Какие льготы, какие привилегии, которыми ты можешь користуватись. Знаете, что это? Бесплатный проезд на трамвае. Все. 20 секунд можно, в принципе, заканчивать видео. Ну, на маршрутках, конечно, в метро, в Киеве. В Харькове, по-моему, так бесплатный транспорт. Ну так ты можешь по Украине ездить, кататься на маршрутках, на трамвайчиках, безкоштовно. То я сомневаюсь, что маршруткам как-то компенсируют катание ветеранов. Якость так. Ну а то, что там рассказывают, 75% скидку на коммуналку, ее чтобы оформить, как-то был в пенсионном фонде, мне перелик документов такой, сказал, что... Похоже, погуще, чем на опеку, когда я на племяшку оформлял. И объяснили, что это распространяется, ну мне так в пенсионном фонде сказали, если это не так, можете опровергнуть и рассказать. Э -э распространяется только на одну особу, там до 20 квадратов, короче, это не на всю квартиру, я жалею, если квартира площадью там 300 квадратов, что мне на все 300, ну типа я так пытался понять эту схему, как это работает. Українські військові, які мають статус учасника бойових дій, можуть отримати 75 відсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Площа житла, на яку надається знижка, становить 21 квадратний метр на учасника бойових дій та на кожну особу, яка проживає у житловому приміщенні. По Пайтогі мені дівчина так обяснила, що ця скидка буде мати там гривень рівень і Я зрозумів, що дякую, дякую. не буду займатися, якось переживу. Якось так, в моем случае, типа эта книжка может дать какие-то продвижения по службе, но я же в тылу пытался в прикордонники попасть, и мне сказали до побачения телебачения, потому что ты слишком, ну и за вас, точнее не из за вас, а из за соцсетей, что слишком много разговариваешь, там такой не нужен. Это, кстати, был март или апрель, а в мае они мне, ну это не они же, мне отправили повестку в штурмовики. Класс. Ну, это вывод такой, что ты не нужен, только там в посадке, в окопе, а тут в тылу ты никому и нахуй не сдався. Поэтому прошу остальных, кто там выслуживается. Если вы думаете, что кому-то кому из них и вообще кому-то нужны будете после окончания этой войны, то хочу вас расстроить нахуй, никого на следующий же день про вас забудут. Должно ли быть так? можете в комментариях или опровергнуть, может, какие каких-то привилегиях не знаю, каких-то льготах, что еще есть, которые можно получить или воспользоваться, когда у тебя есть ОБД. вас так обнял.